Находочку на цьому полі Зараз будемо дивитися, що воно за находочка тут сердечко делав до да, на шиї носив. колись походу така от штучка или сережки или якогось украшення. ну що? Шукаем дальше. А мне с такой вот ямочки дало вообще на уже дано Кусочек фибулы римской. Такая вот фибулка. Римська. Ну що, шукаємо далі, може динарик попадеться ще на цьому городі. А мені такої от ямочки. Дало вот таку от находочку. Зараз будем дивитися, що воно за находочка. Ходу пуговець. бочка. Сейчас вот. я на ней протру и покажу, что за пувочка. Так вот, пугочку выдала, тертер не оттирается, а вся в зелени. Такая вот с ушком. Пуговец такий вот. Ну шо, шукаем дальше. А мне с такой вот ямки немаленькой. Дало такую вот находочку. Сейчас будем дивиться, що воно за находочка. Ладенка походу. Ще я і протру і получше покажу, що воно за ладенка. она односторонняя. Варвары напыли. Тут что-то хоть видно, чуть-чуть. какие-то силуэты просвечиваются. А тут вообще лысо. Такая вот ладонка. Что, шукаем дальше. А мы такой вот ямочки дало так вот монеточка. Сейчас будем дивиться, что у нас за монетка. Три копеечки 29 девятого года. Такая вот монеточка. Да. Буквы не вытянуть. Шо, шукаем дальше. А мы не с такой вот ямочки. Да вот такую вот монеточку. Сейчас будем дивиться, что у нас за монетка. Три копеечки. 52 года. Такая вот монеточка. дальше. У меня с такой вот ямочки на маленькой. Это вот такую вот находочку. Сейчас будем дивиться, что нас за находочка. Походу пуговец. Такие вот. Сейчас протру получше покажу, что он за пуговочка. вот замечательную пуговочку. В середине орел, в рамочке. вот замечательный пуговицы. Ну что, шукаем дальше. А у меня такой ямочки. Да вот такую вот находочку. Сейчас будем дивиться, что у за находочка такая. Крестик, походу, согнутый такие вот хрестичек Сейчас я его протру, попытаюсь разогнуть. Покажу, что за хрестик. Такого вот хрестика выдало. Хорошо, что хоть не лопну. Разогнул трошки. Такие вот хрестик. Замечательный. С одной стороны, с другой стороны, с надписями. А вот находочка. Ну что, шукаем дальше. Так, а мне с такой вот ямочки вот такую вот монеточка. Сейчас будем дивиться, что у нас за монетка. Походу не Николая Первого и про трой получше покажу, что за монетка. А мне выдала такую вот монеточку. Одна копеечка, чуть позачевана. 1906 года. Такие вот монеты. Ну что, шукаем дальше. А мне с такой вот ямочки Дало такую вот находочку. Походу хрестик. Походу серебряный. Сейчас я его протруй получше покажу, что воно за хрестик. Такого вот, друзья, замечательного хрестика видало В эмалях, но выдной эмали. Такие вот серебряные хрестики. Пробуем состоять. Ну что, шукаем дальше. А мне с такой вот ямочки дало такую вот находочку. Сейчас будем дивиться, что это за монеточка. Три копеечки 43 третьего года. Такая вот монеточка. Ну что, шукаем дальше. Ну что, под водами копа, шо то копа. Что-то трохи накопали. Советов больше 10 штук. Царских 5 штук. Монеток. Серебряного хрестика. Обычного хрестика монета немецкий жетон ну а терсы по порядку такую вот застежечку дало железно наперстка кусок такая вот находочка так. думал что колечко серебряное оно алюминиевая вот находочки кусок цепочки такой раз кусок цепочки такой два еще и виточек один так кусочек крымской фибулы такая вот находочка была. Такая вот штучка. Кусочек город чи голуба. Три таких пугочки. Две канинки и, <coughs> и одна алюминиевая. Там, два поздних совета 15 копеечек 80 и копеечка сердечко такие вот так наша ходячка 50 копеечек 92 -го года так два таких вот колечка. Так. Два совета, 15 копеечек и копеечки поздних. Так. Еще два совета по копеечке поздних. Так, ходячка наша десятикопеечная. Так, такие вот пуговец. Такая вот пугочка. Такая вот пугочка. Десятый полк, походу, полкова. Така повочка с орлом в середині. Так. Ладенка. С одной стороны что-то трохи видно, С другой стороны ловиса. Так.

выдала. Так. Две копеечки капусты. Тысяча восемьсот двенадцатый год. Так. Копеечка. 1906 года. Такая вот монеточка. Так. Полушка Николая I. 1854 год. <coughs> так. Две копеечки. 1896 года такая вот монеточка. И две копеечки 1883 года. Такая вот монеточка. Немецкий монетовидный жетон. Пять с одной стороны. А с другой стороны старовая, всякие Герман Уайс. Адольф раковский какие такая вот находочка ну и серебряный хрестик в эмалях и все сыненькая эмаль все желтенько посередине Такая вот находочка, все проба стоит. Ну что, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки и побачимся на следующем уколе.